Shake that ass, go, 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 50 in the house, bounce. Y'all already know what I'm about. The flow sounds sick over Dre drums, nigga. I ain't stupid, I see Doc, then my dough come quicker. Whoa, shorty hips is hypnotic, she moves, she's so erotic. I watch, I'm like, bounce that ass, girl. I get it crump in here, I make it jump in here, front in here, we'll thump in here. Oh. touch this. You can't touch this. You can't touch this. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Bring that ass back like a boom, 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 boom.
Ой, Вань, гляди, какие клоуны. Рот хоть завязочки пришей. Ой, до чего, Вань, размалеваны. Повзрослел. Let me guess, you must be Angela, cause you're an angel in disguise. You're the apple of my eye, I can't deny. Amanda got me mesmerized. Got all these girls in love, but only one got me feeling alright. Romina was bipolar, Katrina always came over. Jackie Loved that whiskey bottle and was shocked when I said it's over. Selena She's so mental, Marina too environmental. Got all these girls in love, but only one got me feeling alright. Girls in love, girls in love. She'll give you everything. And girls in love, she'll give you everything. Hey there, Mona Lisa, I'm Da Vinci, nice to meet ya. You're like a wallet on the floor, and I found you, couldn't leave ya. You're the cherry in the pie, I can't deny. Amanda got me mesmerized. Got all these girls in love, but only one got me feeling alright. Maria, computer geek, Sophia, a super freak, Rosanna, that crazy chick. Rosanna's just a bitch. Jenny, Too sentimental, Nelly, was accidental. Got all these girls in love, but only one got me feeling alright. girls in love, girls in love. She'll give you everything. And girls in love, she'll give you everything. And dum dum da da dum dum da da dum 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 da da dum dum da da dum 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 dum. Вот мои первые граммы, мои первые килограммы
моего меда. Через год, после того, как завел я пчелу. Меньше уже 2 пчелы. Слава Богу. Бог даст. Все это дело у меня буду развивать. Вот, кажется, начало просачиваться через сито. Наступит лето, лето, лето. Будем ждать рассветы эти бессонные ночи, ночи, ночи. Мы будем гулять под лунным светом. Начнутся скоро танцы, танцы, танцы до упаду, веселья жди. Только не молчи, не молчи, не молчи. Вместе со мной подпевая, кричи. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I
What are you waiting for? Love me like you do. Love me like you do. Like you do. Love me like you do. Love me like you do. Touch me like you do. Touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do. Love me like you do. Like you do. Love me like you do. Love me like you do. Touch me like you do. Touch me like you do. What are you waiting for? Wine for me, darling. When you move your spine is alarming. Big fat thing overflowing. Skin tight dress couldn't hold it. Way too thick like it's swollen. Girl, you're too bad and you know it. When you drop down, lose focus. When I think up, that's a bonus. That cake looking appetizing. Backpack food, that's a crisis.
Всем. Вот, решили заснять с моей любимой женщиной финальный, так сказать, видеоролик по моему дровоколу. Я ей сразу же сказал, если, говорю, вот мы нынче все дрова исколем, и он у меня не сломаться, то я его покрашу. Ну, собственно говоря, по-моему, все наглядно уже видно, что с дровоколом все нормально, удалось, колят. Нынче более 50 кубов за осень удалось расколоть без единой поломки. Так, кое-что, конечно, тут пришлось как бы усовершенствовать, что-то где-то переделать. Но вот это вот уже финал всей работы по данному моему дровоколу. То бишь, он мобилен, его можно подцепить к мотоблоку. Потому что основа была сделана из мотоблоковской тележки. Как бы все полностью было наварено на мотоблоковскую тележку. Соответственно, как бы получился он мобилен. Собственно говоря, когда так подъезжаешь, привести его в рабочее состояние, ну, дело буквально нескольких минут. Я даже вот, в принципе, сейчас могу вам продемонстрировать это. Сперва отпускаешь подножку, чтобы он стоял. Колоть я, конечно, ничего не буду, потому что там в других роликах вы можете увидеть работу этого дровокола. Так что сегодня на этом акцента не будет по работе дровоколу. Просто как вот финальный уже это самая финальная точка егошних возможностей, чисто вот мобильности в передвижении. Допустим, можно, допустим, сесть на его, заготавливаешь дрова, можно приехать в лес на нем, на этом мотоблоке. Прямо там сразу же наколоть и уже чисто дровами домой везти, как бы. Меньше мусора дома и вообще. Вот подножку ставишь, отцепляешь мотоблок. Отцепляешь мотоблок. Вот.
отцепляешь сиденье. Как бы тоже довольно-таки просто и быстро. Сиденье такое вот съемное. Ну и, собственно говоря, все. Он уже готов к работе. Пожалуйста, если тут дрова есть, все вот, допустим, раз. Пожалуйста, он работает. Просто были бы дрова, можно было бы сейчас вам бы это продемонстрировать, но у нас насчет этого нынче дефицит. Муж переколол все дрова, которые были на наших участках. Ну, я знаю, он присматривает уже у других соседей. Я уже к соседям присматриваюсь, не съездить ли где-нибудь. Вчера пришел, сказал, там у двоих уже лежат. Да. Ну вот как-то так. В принципе, все вот мобильно. Разбираться точно так же обратно. Центр тяжести смещен назад. И вот, допустим, подцепить мотоблок или вот куда-то вот перевести, допустим, даже на небольшое расстояние, он спокойно вот получается центр тяжести. Вот сюда переваливает, он в обратную сторону не переваливается, потому что удары все идут вперед. И он довольно-таки устойчивый. Его можно спокойно, допустим, взял перекатил куда-нибудь как тележку. Проблем вообще никаких. Это самое, потому что редуктор смещен взад тележки, двигатель с этой. И балансировка, короче говоря, его такова, что его можно спокойно руками катать. Ну вот как-то так. Конец истории. Все. Добрый день. Сегодня мы хотели еще дополнительное видео заснять по данному дровоколу, потому что к нему была еще сделана одна, так сказать, дополнительная опция к этому дровоколу. Как бы ни для кого не секрет, что бывают чурки такие, что которые практически невозможно разорвать даже колуном хорошим. Вот, для этого было сделано как бы просто как дополнительная опция к дровоколу так называемый лом-колун. Лом-колун, он чисто базируется вот на этом дровоколе, закрепляется, сделано так, что закрепляется без всяких там зацепов, без чего, просто вставляется, и в принципе он никуда не денется. Вот он вставляется как бы вот в этот паз. И там сделано так, что рукоятка туда заведена, как бы тут вот этот клык сделан, залазит туда в клин и, короче говоря, никуда не деваться. Тем более вот здесь вот сделаны крепления сидухи при транспортировке. Вот получается, что резинка она еще сильнее поддерживает его. И вот в случае того, если, допустим, какая-то слишком витая чурка, ее нужно как-то будет порвать, допустим, как-то нужно будет ее порвать. Для этого сделан дополнительные опции к этому дровоколу, как бы лом-колун. Вот он так вставляется, и вот буквально так берешь, в легкую достаешь, как бы, он точно так же обратно вставляется. Раз, и все, он никуда не денется, все можно будет транспортировать. Ну, мы для примера взяли чурку, конечно, она не такая какая-то витая, но просто тоже это самое, вот, допустим, надо расколоть, а знать, что она витая, и ее как бы порвать очень плохо. Вот сделан такой вот лом-колун, который состоит из двух частей.
То бишь, как бы вот колющая часть, легкая труба с колуном, вот она одевается как бы на вал, на тяжелый такой вал, который при ударе, вот сейчас я просто продемонстрирую, как это будет. Вот, допустим, к примеру, эта чурка, она не колется, да? Ее нужно разорвать пополам, чтобы, допустим, потом дальше уже как бы расколоть. В принципе, как бы дровокол такую-то чурку и сам и разорвет, просто для пробы. Вот он, получается, наставляешь. Смысл в чем получается? Смысл в чем получается? Если, допустим, вот бывает такое, что делают чисто клин, забивают его кувалдой. Вот клин забиваешь до сюда, допустим, кувалдой, и дальше ты уже не проколотишь как бы эту самую эту чурку. Вот данным колуном, в принципе, если она даже не рвется, можно как бы этот клин, его пробить вплоть до земли, и он все равно разорвет эту чурку. Вот она как, сейчас просто покажу, как она работает. Вот она спокойно, допустим, раз, порвал ей, или, допустим, тяжелая чурка, как бы поднимать здесь, шевелить на дровоколе тяжело, можно просто взять вот, абсолютно любую чурку, допустим, разбил, порвал ее, все там, к примеру, заводишь дровокол. Вот это как бы дополнительная опция к данному дровоколу. Собственно говоря, потом берешь точно так же этот колун, вставляешь, если, допустим, надо куда-то потом транспортировать, и все, пожалуйста, он без всяких закреплений ложится на место, никуда не выпадет. Допустим, куда-нибудь раз, поехал дальше. Ну вот как-то так. Конец истории. Superhero.